Здравствуйте, друзья! Сегодня мы приготовим с вами натуральный, проверенный временем народный рецепт, который поможет убрать даже сильный кашель за 3 дня. Этот рецепт подойдет как деткам, так и взрослым. И мы будем сегодня с вами готовить медово-горчичную лепешку. И нам для нее потребуется сухой горчичный порошок, мука любая, можно пшеничную, там любую, в общем, можно брать. Жидкий мед обязательно, чтобы он был жидкий. Если он у вас густой, то его нужно растопить на водяной бане, и он также может нам пригодиться. А также нам потребуется растительное масло, любое, какое у вас есть. Итак, мы все берем ингредиенты в равных пропорциях. То есть вот здесь у меня уже есть ложка меда жиденького. Видите, он прям какой у меня жиденький. Течет натуральный мед жиденький. Также мы берем столовую ложку муки. Вот так примерно. И смешиваем все ингредиенты. Вот таким образом. Вот так. Это очень простой рецепт. Всегда в доме есть все эти ингредиенты. И если там вы заболели или детки ваши заболели, то раз вечерком, на ночь особенно это хорошо делать. Быстренько смешали вот так вот, хорошо размешали. Вот, видите, она прям такая масса эластичная становится, хорошая. Вот таким все тщательно перемешиваем это. Видите, прям вообще замечательно. Размешивается все хорошо. Смотрите, я взяла, мне достаточно вот такого количества, все по одной ложке. То есть мне достаточно это на одну лепешку. Если вы хотите сделать 2 лепешки, допустим, положить на грудь одну лепешку, а вторую на спинку, то тогда можете взять по 2 ложки, либо изготовить сначала одну, замешать по одной ложке пропорции, а потом на вторую лепешечку сделать. Это как вам удобно. Вот, мы это все смешали. Затем вот эту вот нашу массу нужно на 3-5 минут в духовочке подогреть немножечко. И она у нас такая будет более густая. Чуть-чуть прям совсем ее подогревать нужно. И она будет тепленькая. Как сами понимаете, и горчица нагреется немножко. И то есть эффект будет лучше. Затем нашу массу нужно выложить на вот такую пленочку. Вот таким образом. Масса получается эластичная, и она хорошо распределяется. Видите, она даже не липнет за счет масла растительного. Вот так вот. И вот такую лепешечку нужно положить на грудь. Вот. И полечить кашель или хрипы, допустим, долго не проходит. Может даже остаточный кашель оставаться какой-то, который, как известно всем, бывает очень долго не проходит. Или там начинается кашель, хрипы какие-то. Вот такую лепешечку сделали быстренько. Положили на грудь ее. Потом накрыли, то есть для лучшего эффекта, когда мы наложим вот таким образом на грудь, то есть вот так пленочка у нас сверху будет, а лепешечка у нас будет к телу. И, значит, нужно накрыть хлопчатобумажной тканью. А сверху еще, если вы, допустим, либо свитерок одеть теплый можно, либо просто укрыться одеялком, либо там каким-нибудь пуховым платком теплым это все накрыть. И также можно сделать на спинку таким же образом.
Хочу сказать, что лепешка это не жгет, то есть жжения от нее не будет. Если деткам будете делать, то жжения не будет, это будет комфортно. И уже через 3, ну максимум 5 процедур вы забудете о кашле или хрипах. Тем более, вот у нас в зимнюю сейчас погоду этот рецепт будет для вас очень полезен. Поэтому этот рецепт очень старый, уже проверенный, поэтому он явно дает хороший эффект, хорошее лечение, чем, допустим, ну да, есть таблетки, пьем, и ничего не помогает, да, когда мы пьем препараты какие-то от кашля. Вот простой народный рецепт. Поэтому, если кто-то уже, возможно, лечился таким способом, пишите мне в комментариях, мне будет очень интересно послушать вас, почитать ваше мнение. В общем, всем желаю здоровья крепкого, не болейте и подписывайтесь на мой канал, будет много еще интересного.